Сегодня я расскажу про одно из самых эффектных и долгоцветущих растений, с помощью которого можно украсить свои цветники на долгие месяцы. Его красочное и обильное цветение длится до октября, а в теплых садах и того дольше. Это красавица гадеция. Кустики гадеции великолепно смотрятся на клумбах и в кашпо, в микс-бордерах, в виде обильно цветущих бордюров и даже в срезке. Ее пышное цветение можно сравнить с незабываемым ярким шоу, напоминающим красочные азалии или крупноцветковую натеру. При своевременном посеве вы будете любоваться такой красотой почти все лето, до середины осени. Интересно, что все растения, которые ранее причисляли к данному роду гадеция, уже занесены в род кларкия. По внешнему виду эти цветы многие путают, так как они очень похожи. Кустики кларкии могут достигать высоты до 60-90 сантиметров. Гадеция более приземистая и не превышает высоту 40 сантиметров. Размер их цветов также отличается. У кларкии они мельче, до 3,5 сантиметров диаметром. Цветы гадеции бывают около 8-10 сантиметров. Но обе эти культуры в агротехнике выращивания одинаковые и не требуют какого-то сложного ухода. Более того, вы можете посеять эти цветы безрассадным способом сразу в открытый грунт. Прямой посев удобен тем, у кого нет места или времени на выращивание рассады. Гадецию кларкию сеют в апреле, не позднее середины мая, в зависимости от региона. Чем южнее, тем раньше посев. При более поздней посадке кустики зацветут лишь к августу. В садах с мягким климатом гадецию можно высевать в сад под зиму. Делают это, когда устоится морозная погода. Посевы накрывают слоем торфа или опавшей листвой. Поливать их не надо. Почву подготавливают заранее. Ее очищают от корней сорняков, для рыхлости вносят речной песок. Для удобства землю можно заготовить в ведрах. Семена высевают не глубже, чем на 5 миллиметров. Расстояние между кустиками не должно быть меньше 20 сантиметров. Весенние посевы прикрывают белым агроволокном или пленкой. Но с появлением всходов пленку придется убрать, а белый нетканый материал будет надежно защищать нежные всходы не только от весенних заморозков, но и от палящего солнца. Когда ростки немного подрастут и окрепнут, агроволокно снимают. В это время надо следить за влажностью почвы и периодически удалять проросшие сорняки, чтобы они не заглушили молодые растения. Хочу обратить внимание на то, что если у вас мало семян или вы приобрели какие-то редкие красивые сорта, лучше не рисковать. Выделите небольшое место и немного времени для выращивания рассады. Семена высевают в неглубокие плошки с рыхлой землей. Посевы увлажняют из пульверизатора и накрывают прозрачной крышкой или стеклом. Ставят в теплое, светлое место. Сеять гадеции можно с середины марта по апрель. При посеве в марте ваши кустики зацветут раньше. Рассадная гадеция зацветает в июне, а вот сеянцы, выращенные прямым посевом в открытый грунт весной, станут цвести с июля. Технология выращивания рассады у каждого своя. Многие цветоводы при пикировке сеянцев укорачивают часть из длинных корешков, стимулируя таким образом ветвление. У этого метода есть свои плюсы и минусы. Я очень хотела бы узнать о вашем опыте выращивания рассады. Поделитесь, пожалуйста, своим мнением в комментариях. В продаже продают смеси и сортовые семена. Можно приобрести яркую смесь гадеции под названием монарх или богема. Эти растения порадуют вас цветением раньше других сортов. Их кустики не превысят высоту 20-30 сантиметров. Цветы двуцветной расцветки с контрастным ярким рисунком у основания лепестков. Их диаметр до 6-8 сантиметров. Очень красивая гадеция феникс с нежными шелковыми лепестками персиково-лососевого цвета. Это крупноцветковая гадеция с эффектным волнистым краем лепестков. Высота кустиков до 40-45 сантиметров. Цветение обильное до октября. Потрясающий по красоте сорт Рембрандт. Эта гадеция украсит любую клумбу своими полумахровыми, светло-розовыми, с малиновым пятном у основания крупными цветами. Шелковые лепестки этого сорта словно расписаны кистью великого мастера, за что эта гадеция и получила свое название.
очень живописный сорт, красивый в отдельной посадке и невероятно эффектно выглядит посаженный группами. Растение компактное, до 40-50 см высотой и до 30 см в ширину. Подобные сорта часто сравнивают с азалиями, только последние, в отличие от гадеции крупноцветковой, не могут похвастать столь длительными сроками цветения и простотой выращивания. Несмотря на то, что этот цветок однолетний, его очень любят многие цветоводы и есть за что. Гадеция довольно универсальная культура. Ее можно выращивать не только в саду, но и в объемных контейнерах. Кустиками цветущей гадеции легко украсить веранду, придомовую зону и балкон. Из этих цветов создают удивительной красоты красочные бордюры. Растение также подходит для срезки в букеты. Кадеция радует не только продолжительным, но и обильным цветением. При несложном уходе кустики склонны выпускать многочисленные бутоны. Благодаря этому они выглядят декоративно в течение всего сезона, вплоть до осенних холодов. Кстати, гадеция довольно холодостойкая культура. Ее всходы могут выдерживать кратковременное похолодание до -2 градусов. Если вы любитель чисто белых цветов, советую обратить внимание на гадецию Вейсер Страус. Цветы крупные, до 8 см диаметром. Нежные лепестки, словно из белого шелка, с эффектным волнистым краем. Что кларкия, что гадеция– это солнцелюбивые культуры. Они любят много света и рыхлый, питательный и в меру влажный грунт. Отцветшие соцветия лучше удалять. Это будет стимулировать кустики выпускать новые бутоны. Если же их не срезать, на месте цветов появятся семенные коробочки. Их можно собрать, а семена использовать для последующего посева. У гадеции интересная узколанцетная листва. Ее окраска также отличается в зависимости от сорта. Благодаря непрерывному цветению, компактности и декоративному виду в течение долгих месяцев, гадецию часто используют для украшения парадной зоны, переднего плана клумб, декорирования дорожек и бордюров, рабаток, в композициях с другими цветами, в кашпо и открытом грунте. Цветение многих сортов длится по октябрь. Кларкия и гадеция выносят легкую полутень, а вот в тени их не стоит сажать. Для поддержания декоративности кустики понадобится своевременно поливать и удобрять. Эти растения любят плодородный и достаточно влажный грунт, не терпят длительное пересыхание почвы, а также пересадку уже во взрослом возрасте. В заключение хочу сказать, что гадеция– это всегда красочный акцент в саду, привлекающий взгляд. Эти цветы прекрасно смотрятся не только в цветниках и на клумбах. При желании вы можете выращивать гадецию в кашпо или в балконных ящиках. Растение довольно простое в уходе. Главное подобрать ему хорошо освещенное место, подкармливать и не забывать про полив. И ваши кустики будут радовать вас ярким и обильным цветением вплоть до осенних холодов. Я буду всем благодарна, кто поделится своим опытом выращивания кларкии и гадеции. Не забывайте подписываться на наш канал, чтобы не пропускать выход новых роликов. С нами вы узнаете не только о красивых и неприхотливых, но и редких растениях, которые можно выращивать в открытом грунте и в домашних условиях. А если это видео было вам интересным, не забудьте, пожалуйста, поддержать нас своим лайком. И до новых встреч в нашем добром саду.